Це лаштунки шоу голос країни. Саме тут учасники готуються до виходу на сцену, який змінить їхнє життя. Першим спробувати вразити наших тренерів сьогодні вже готовий цей замріяний хлопець. Я Марлен Карімов. Я родився в Узбекистані, город Булунгур. Прожив там, проучився і з часом переїхав в Крим. Мама у мене акушер-гінеколог. Отец у меня водитель. Но после переезда так получилось, что поменяли немножко род деятельности, они стали поварами. Кафе называется «Восточная кухня». Отец у меня готовит настоящий самаркандский плов. Конечно, стою за баром или нужно там поработать официантами, я, конечно, что все на руки беру. И я этого не стесняюсь, я этого делаю для своей семьи и ради удовольствия тоже. Брат — это самая лучшая опора, я всегда хочу быть именно похожим на него. Я сбежал с детского сада, чтобы пойти в музыкальную школу и учиться на скрипке. Меня тогда не взяли сказать, что мне нужно подрасти. И в четвертом классе среднеобразовательной школы я опять же сбегаю с уроков и опять прихожу в школу, но меня берут уже на кларнет. Я сидела как-то рассматривала вот записи его тетрадки, и в конце тетради одной я увидела такие записи. Написала там свою цель стать знаменитым артистом. Он, конечно, тогда... Наверное, это его мечта. Я очень хочу, чтобы она у него исполнилась, конечно. На такой сцене у меня такого, конечно, опыта не было. Пение — это для меня сейчас самое главное и самое ценное в моей жизни, что оно есть. Ты готов? Им бездомные, они не видят, не видят ничего. Давай с Богом, Марлен. Si ya no puedo verte Porque Dios me quererte Para hacerme sufrir más me viste la razón de mi existir Añogarte para mí fue religión En tus besos y encontré que la historia de una voz con moi y otro igual quiere eso comprender todo el bien todo el mal pero ya lo sabere ah no

меня зовут Марлен. Это успех, мне кажется. Даже сама Ани Лора к вашим ногам практически пала. Это мне кажется. Это высочайшая оценка. На самом деле. На самом деле, Сереж, я просто шла по зову сердца, вообще не контролируя свое тело. Но действительно, потому что. Как на звуке сирены Ани Лорак все. Божественно. Какой-то он был любовный этот голос, и какой-то наполнен страстью. вас он просто лился, и потом э, все это скрывалось за такой оказывается, внешностью. И это улыбка ваша. Я думаю, что вы абсолютно вот рожден, чтобы стоять на этой сцене, поэтому добро пожаловать в мою команду. Спасибо, очень мечтаю. Подожди, подожди, в мою команду. Тамара. Я думаю, что э, все впереди. И, наверное, это большое счастье, что вы выступили перед огромной страной и исполнили так замечательно эту красивейшую песню о любви. Браво, спасибо, браво, спасибо. браво! Ну вы на не тебя не любите кого-то ваш товарищ? Думаю, да. Ну, буду чесним, мені здається, що ви дуже професійно співаєте. Ну, ваш тембр голосу ну, це не те, ну що мене може зачепити. Він трошки не в моєму стилі. Тому я не натиснув кнопку. От все, вибачте. Ну, ну, в общем и все, кто в на, чем на стиле ты поешь? Первый. Я подключу все возможные силы э, и всю свою фэн-базу для того, чтобы продвигаться дальше. Ну и помимо того, что, конечно же, поделюсь опытом, советами, но в любом случае я очень бы хотел, чтобы моя команда э, пополнилась таким э, красивым мужским голосом. Тебе нужно взвесить все, все за и против и принять решение, которое мы ждем с нетерпением. С нетерпением. Спасибо большое. А, но хочу сказать, что идя сюда я на, на самом деле, конечно, задумался. Это выбор а, очень сложный, действительно, тебе нужно подумать. Я люблю Ани Лорак.

Боже, Есть. Я вас витаю, Боже. Мамочка. Я... Каролина. Да. Yes, yes. Yes. Вы же там уже международную славу себе примеряете. Да, не лор, Я хотя бы надеялся, что ну, один человек. Я не знаю. А тут трех? Ну, три человека, да, для меня очень это приятно. Просто другу скажите, что все закончилось. Мне кажется, тут земли. Все, хлопчики, идите святкуйте. Все, пока. Все, Счастливо да. вам. Витаю. Он меня захватил в плен своей музыкой и, конечно, исполнением э, наиболее профессиональное исполнение филигранно, нотки красиво, профессионально, тембр божественный от Бога. Вот это самое важное.